Вот сегодня сам решил, ветер сильный, очень сильный, но они в работе, Так, это открыл я один. Сейчас попробую открыть. Красиво они работают. О, выходит на... Что-то я не пойму. Временами ветер. О! Так, что они зашныряли? Что-то зашныряли. Вот, красиво, красиво. Ох, замирает, зависает. Полезли. Вот это мне нравится, когда они в столбик становятся. Самому, конечно, плоховато. Сейчас бы еще накидать бы. Ну ладно. Я сейчас я положу. Или пусть с ней. Выходим. Давай. Да давай, вылазь ты. Выходи. А ты вот залез. Давай. Как ракета. Давайте. Вот они, как они красиво. Перед снегом, мабуть, буде снег. Ой, как они красиво висят. Ой, на хвостах зависают. Мабуть, будет снег. Тоже срывался. Сейчас я этих выгоню. Давайте. Так. Так, один уже не выдержала выпада. А те стоят. Не трогай. Давайте. Что они так? Так, сколько там? 1, 2, 3, 4, 8 штук. Девятый цей выпал. Ой. Самому сегодня на ночь. Возьми камеру. Да вон, те же он еле видно. А ты вон. Все.
Скрыть. Вон он. Камера он на столе. Вон он. Да что, тебе какие-то снимать? Ой, видите? Плохо самому, но ничего. А тех стянуло, а те далеко. Ну ладно. Плохо, конечно, самому. Эх, какой ветрюган. Сильный ветрюган. Но ничего. Они снижаются там 7 штук один выпал. Пусть тренируется ветерок. Ветерок, будем смотреть, кто на что способный. Ну, каких задувает. Да не, надо немножко. Сильный ветер, конечно. Очень сильный. Это сильное баловство, конечно. Не хочется, но ничего. А Техажон затянуло далеко. Далеко, но еще не вечер. Наперед хватается. Ой, раз, два, три, четыре. А те, ой-ой-ой-ой, уже далеко. Уже далеко. Ну что, порывистый ветер, нету, потом как дуйнет. Нету, как дуйнет. Ну ничего. Что-то. Так, вот черненькое, молодое, слабенькое. Эти полезли. Так, там 10, 15. А те далеко, ну ничего, придут. Лишь бы этих удержать, чтобы они сейчас выше пойдут, конечно, будут проблемы. Красиво сегодня. Красиво. Вот они полезли. Уже высота метров 200, наверное. Лезли. А те сунутся. Ну ладно. Сейчас попробую еще. Ой, полезли эти. И эти полезли. Так, ладно, хватит. Сейчас я сыпну. Они все полезут, если разобраться. Все, и эти уже в дымку. Высоко же партия.
А те он лезут далеко. Сорвались из дома. Ой, ой, сколько ж их. Ай-яй-яй-яй-яй. Там кучка жен полезла. Гуля-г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 уля. Гуля-гуля-гуля-гуля-гуля. И тех начала сунуть назад. О, взял кобажон. Вот я, все-таки взял. Смотри, как он быстро. Быстро. Взял. Да. И те уже посунулись, аж сколько там их, 10, 11. Ну ничего, зато интересно. Дальше что-то. Все, нема ни одного. Теперь эти посунулись. Сильный, очень сильный. Разминается с одной стороны. И та же партия жен. Как выше они дальше, как выше они чуть дальше. Забрал. А? В окно? Сразу взял, да? Нет, оно виляло. А? Оно виляло. Виляла, да? А ты в окно наблюдала? Сразу и пониз, да? Ну, хорошо ж. Не выпало він по ним. А? Не выпало по ним. Не выпало? Та ясно, что не выпадет. Гуля, гуль, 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 гуль. Ой, и срывается, и вгору, и вгору. Ой, а те же он далековат. Ну те далековат. Ой, плохо самому. Ой. Плохо самому. Ой, а те же. Ну а там 6 штук, 7 штук. Я их не вижу, я там их придавил. К вечеру, может быть. Ну, ничего. Ой. Какой ветер порывистый. Старичок сорвался. Ну, что значит стойкость? А те же он понижается, понижается. И тех партия закинула далеко. Как выше, так ветер, так ветер. Так, ладно. Улечка, гулю. А что ты? О, и тех закинула далеко. Гуля. Гулю.
Что вы так зашнались? Он лезет, их сколько там, вторая партия. Лезут, лезут. А эти что-то где-то сейчас что-то застреляли. А что застреляли? Вот то. Надо сейчас смотреть. Круг сделали, застреляли. И выше. Ось одна партия идет. Сколько тут их? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук идет. 10 штук. А те... Уля. Вот так, давайте на потряску, давайте. Вот. Дуйнуло, понизились, вот идет 6, 7, двое ниже, 9. Двое ниже. А эти как укопанные стоят. Выше, видать, там поток, наверное, меньше видит. Троечка хорошо, еще тут 6, 7. Вот. 8 рябая, еще одна. А 7 штук тех, что одно забрал, там тех где-то далековато. Ну, а эти лупят, конечно. Как Сережа Червяк говорит. Я тебе дам. А ну перестань! Как Сережа Червяк говорит, шарашат. Шарашат и гарно шарашат. Высоко. Уля. Шарашат. Так. А он идет еще, там раз, два, три. Лезет там он, пара лезет еще. Шарашат. Так, наборная первый раз пошла, значит долиняла, а все хотят. Мраморная, а те... Вот самому. Плохо самому, конечно, это лазить, снимать. Но ничего. Ну я зайду наверх, еще выше, посмотрю. Далековато.